все. Вот так, хайртра, значит, держи вот так. Маленький Мухаммад Али стойко прошел свою вакцинацию, не проронил и слезинки. А все потому, что мама мальчика все прививки ставит своевременно, не пропуская ни одной. Сама же она врач-педиатр. Я его прививаю по нацкалендарю, все прививки мы делаем вовремя. Сейчас, учитывая эпидситуацию, очень важно вовремя прививать ребенка. Мы же знаем, насколько тяжелые эти инфекции и чем они осложняются. Очень много тяжелых осложнений. Соответственно, всех мамочек, да, и родителей в целом я призываю к тому, чтобы делать вовремя вакцинацию детям. Прививку от кори, краснухи и эпидемического паротита должны получать все дети годовалого возраста. Она практически на 100% защищает от тяжелых инфекций и снижает риск опасных для жизни последствий. Однако защита не бессрочная. Чтобы сохранить иммунитет, важно пройти ревакцинацию. Молодец, бабушка. Так, держи. На ревакцинацию КПК пришел и Исмаил Миржоев. У мамы мальчика 5 детей. Прививки делает все без исключения. Прививки берет. Красную коре тоже. Цимушхан бац. Дико хушан. Прививки хает. Берет. Прививки берет цимуш хушан. Корь – инфекционное заболевание, при котором тело покрывается сыпью, возникает жар, кашель, насморк. Эпидемический паротит, он же свинка, проявляется отеком и болезненностью слюнных желез. Краснуха характеризуется специфической красной сыпью на теле. Если ребенку до 6 лет не сделать прививку, повышается не только вероятность заражения этим вирусом, но возникнут и более серьезные последствия, с которыми после справиться сложно, порой невозможно. Мало кто задумывается, насколько, к чему это все ведет. У беременных краснух, у них выкидыши, и второй раз они забеременеть не могут. Да? Вторая волна – это паротит. У нас болеют парни, они не могут завтра уже иметь своих детей. К чему? Вы понимаете, что это такое? Это геноцид своими руками. Из-за чего? Из-за каких-то слухов, которые ни на чем не основаны. С середины декабря прошлого года по февраль 2025 был серьезный всплеск вирусных инфекций. Это корь, краснуха и паротит. Из-за погодных условий в последнее время эпидемия пошла на спад. Если смотреть статистику, буквально месяц назад отделение было забито. Больше 50 человек в день заявлялись в отделение. На сегодняшний день это в пределах 20-25 человек, отмечает Зарема Евлоева. Прививка защищает практически на 100%, потому что вырабатываются четкие антитела, стойкий иммунитет вырабатывается. Есть, конечно, случаи, это, конечно, редко, но есть случаи, когда может заболеть человек, который был привит, но у него оно протекает легче. И есть, конечно, случаи, когда человек повторно заболевает. Мы не можем исключить полностью. Это зависит от того, насколько выработались антитела после прививки или после того, как ты переболел. И учитывая, что сейчас у нас происходило, да, потому что не было практически иммунной прослойки, коллективного иммунитета, вирусы распространялись молниеносно, много болеющих было, и в результате и контакты, потому что детки ходят и в школы, и в садики, и на работу, и ездят на общественном транспорте, да, конечно, случаев заражения было много. Врачи настоятельно рекомендуют вовремя прививаться, чтобы избежать серьезных последствий. Мадина Богатырева, Султан Магушков, Магаз 24.